Ми запросимо такого нашого харизматичного одного з студентських таких лідерів е, революції того часу. Це нашого то, цьогорічного студента шостого курсу Андрія Мічова. Андрій, вітаю вас! Ах. Ах. Андрій. Я не міг не запросити такого колоритного персонажа, як би це слово не звучало революції, як тебе. Е, ти був від початку, можна так сказати, ствердно. Е, ти чув тільки, що які думки альтернативні лунали, і від викладачів, і від професорів, що може не треба, може, конструктивна бумага. Як ти це все оцінював тоді, як до цього ставився? І зараз, як з погляду року, ти ну, можеш оцінити ці всі моменти, цей прояв, їхній, такий висловлювання, ну взагалі? Ну, з точки зору того, що проходило тоді, да поїздів в принципі. А... Я понял, что никакого конструктива с оппозицией быть не может, когда мы стали под ректоратом ага. все дружно. и нам сказали, что вы продажные, мы запроданцы, нас купили, нас там, не знаю, проплатили, и вот тогда вот меня просто осенило, да, что, скорее всего, мы все делаем правильно. Можно прислушиваться к мнению, когда оно какое-то адекватное, да? любая, любая проблема имеет две каких-то стороны медали. Но когда тебе звонят в 2 часа ночи и начинают тебя угрожать, твоему окружению приходит сообщение смс, да, что вы там введены в какую-то базу базу правонарушителей. Да, правонарушители все и все, да, и вообще на вас криминальное дело заведено, тогда, понятное дело, вот как в американской армии говорят, да, мы не ведем переговоры с террористами, будем. Вот, э, то тоді консенсусу, звісно, бути не могло. Ну, я пригадую, Андрій, э, ту ніч, і тоді все-таки э, спереду, перед всім залом, була така трибуна, на якій сиділо декілька людей, і ти один серед них сидів зразу, якщо дивитися вперед, то справа. Перше місце. Так, ти активно -то, брав да. участь і, і модерував те, що проходило в залі. Як тебе враження про ну, ту ніч взагалі? Что за яскривище запоминал? А, что самое смешное, мы вот, ну, ровно как позавчера общались с Володей Моторным, да, и по поводу воспоминаний, да, такое ощущение, что мы такие старички уже 80-летние, да, которые вспоминают свою молодость. А, такими обрывками это все идет, как-то так, свое дело. Мое впечатление по поводу той ночи, это что-то потрясающее. На самом деле, серьезно, да, потому что за то небольшое количество времени, которое прошло от Института Богомольца, да, до того, как мы попали в ректорат, ну, прошло, прошло часа 4, здесь собралось уйма народ. То есть 100, ну, ну даже, наверное, не 100, Володя Дай прибрал. С... Нет, тогда вот в Институте Богомольца а, я имею. Человек, Да, человек 60 может быть от силы, да. И когда я вижу в окно, то, что народ подъезжает, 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 даже если. Ну, так вот, так сказать, даже если они не брали активное участие, да, они интересовались, они заходили, спрашивали, вау, круто, молодцы, или послышали какие-то другие мнения. Были, наоборот, другие мнения, рыдающие выпускницы, да, которые, что вы делаете, зачем вы это делаете. Такое вот хаотический, хаотическое движение, да, в принципе. ну, которе потрали сюстками. А ти от для себе визначав яку роль? От що ти думав, що от мені треба зараз цим займатися? От це от це потребує моєї уваги. Що що ти тоді, чим ти тоді? Е, то так от получилось, істинно, ти казала, що мені випала роль Кор модератора, да, модератора, координатора, наверное, не то, что даже всего ректората, но определенно второго этажа точно, да. Я вот прекрасно помню, когда после митинга под морфологическим корпусом, да, все поехали, ну, пошли mm -hmm. сначала под памятник Шевченко, потом все поехали под министерство, а мне еще нескольким ребятам пришлось идти сюда, потому что нам нужно было э, как бы соединять все цепи нашего движения, да, воедино координировать, те идут туда, те идут сюда, здесь подойдите, здесь нужно дать какое-то интервью, потому что сразу же на утро уже, там, часов в 11 здесь стояла куча, репортеров, да, которая пыталась у кого-то, ну, у главных, то есть, начинать, зачинщиков. зачинщиков движения, да, да взять какие-то интервью, э, и получается, что даже пришлось не пойти под митинг под Минздравом. Вот так. Вот. Ой, Ой, ну, я да ты на машине, ездил на машине, А по Питгурту да, да, Была такая машина. сейчас такой огромный зимний. -зим. К да, сожалению, да, да, я да. не разбираюсь в военной технике. Но ну, большая. Военной, да, огромная машина. Мы пели песни, мы танцевали на этой машине. И причем, вот это один из немногих моментов, когда я понял, что вообще народ даже в Киеве да, как-то объединяется в одно целое, потому что когда мы ехали на этом огромном зиме под общежитие, все начинали там гудеть, из окон выскакивали люди на балконы, кричали там «Слава Украине!» «Молодцы ребята!» То есть, ну, вот просто объединение. Людей, это очень круто. Я пам'ятаю, ти, ти вернувся тоді з такими варячими очима. Це дуже. Як вас сприйняли під гуртожитком? Тоді ну, розуміє, це просто ну прийти вночі під гуртожиток, щось Но, кричати. Само Як раз, це давай, тоді було сприйнято? Вася, давай скажемо так, що это в принципі це була така інформаційна бімба, так? Да, да бимба. Которая взорвалась. То есть Тобто, це не просто бомба, це терма ядерна атомна бімба. А... сприйняли позитивно. Багато людей вийшло. <связывая> эм, реально Нашутова был огромный движняк. Потому что я, я помню, да, людям было интересно, что происходит и действительно, это во-первых, потому что у нас много людей, которые были в общежитиях, да, в то время, вот изначально, э, из общежития, точнее, они просто обзванивали своих, мы там будем в 10, в 11, 12, да, и народ выходил, народ узнавал, интересовался, это было круто. Я помню, что... Мы приехали в общежитие, которое находится на кровавых дачах, да? Закрытые двери, охранники так как-то вот. Что-то они Я четко помню. Нет, я четко помню этот момент, когда я смотрю в окно, охранники что-то морозится, морозится, и потом на них вываливает толпа народу из коридора к дверям просто. И такие смотрят, воу, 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 нет, нужно открывать. Открыли двери, вывалилась эта толпа, конечно. Ну. Отак от як Отак от так от -то. вот вот, вот да. вот якось тоді пройшло. Андрій, скажи мені, будь ласка, таку от річ. Ти ж у нас не тільки брав участь у перших днях, ти ж надалі був, я пам'ятаю, ми організовували і навчання раді і на КТК, такий білий сектор, так званий студентів халатах, які сиділи з цими плакатами. Ну, Розкажи свої враження спогади перший день. Такі, опять таки от нужно почеркнути то, що к сожалению, ізначально. Да, осталось слишком мало людей, очень мало людей. Пришло, примкнуло много, да? но изначально очень у многих развился этот пыл да, революционный. Ты человек стал. А... не меньше. Ну, я не буду сейчас копаться в догадках и воспоминаниях, сколько было, в принципе, сколько осталось по факту. Да, действительно, если... Ну, меня так, наверное, воспитали, если я то есть, принял какое-то положение дел, да, принял какую-то сторону, то нужно mm -hmm. ее уже гнуть до конца, в общем -то. Не думаю, что это самое плохое в жизни, в общем. Но суть в том, что да, действительно, была эта оппозиция этому режиму постоянная. Не только с моей стороны, со стороны ребят. Я прекрасно помню эти белые сектора на КТК, белые сектора в халатах с, mm. с, с этими самыми, с э, Москаленко. А он зашел, помнишь, в зал? Он зашел, и ну, я там, еще хлопцы рядом, сказали, что нужно поднимать таблички. Что тогда было за эмоции? Да мне когда перепутал. Насколько я помню, ну вот я сейчас по себе помню, я не ожидал об этом увидеть. <с> Честно, я думал, я что... Думаю, <с> <с> я такой думал принять даже такую выжидающую позицию, да, что будет, ну, пришло он дальше, что будет? Вот что реально будет. Потом мы начали смеяться о том, что он пришел с кучей титушек. Mm -hmm. 20 человек тогда под физским корпусом столпилось. Mm -hmm. Там то mm -hmm. тоже информацию давали перед тем, что они эти титушки, все дела. То... А Дело в том, что там чуть ли не сложилось. Нашла коса на камень эти титушки против э, небольшой группы айдаровцев, которые в то время к нам примкнули, нас защищали, мы их просто попросили в то время насколько я помню. Mm -hmm. да? И очень была интересная ситуация, когда тетушки рвутся на разборку, а там оказываются знакомые между собой люди. Тетушки и, и, и эти и, ну, и, да, ребята, это и, и, все и, А да, да. что вы делаете? Да? Все хорошо, постояли, дружно разошлись. Но было достаточно, так улыбнула эта ситуация. Действительно, мне стало очень как-то некомфортно, потому что нас, наш многоуважаемый ректор, в принципе, всегда меня обгонял в такой какой-то небольшой дискомфорт. Своим видом, не знаю. Вот как-то так. Слово у а, а до цього, до этих революционных пудей. Ты стыкался с... Да, сталкивался. Что это было начиная то, да? что. Ну, начиная основные мои воспоминания, то, что, в принципе, я всю, всю жизнь крутился в медицинской семье, да, то есть как бы в медицинском окружении, я прекрасно знал, как он пришел после этого. То есть каким образом, в принципе, тем же рейдер, ну, не то, что тем же, да, просто рейдерским захватом. И получается, что... Выбор это были. он, договорился, там порешал, здесь порешал. То есть это ему, конечно, в плюс не шло. К тому же, конечно, не было смешно, зная, как пишутся эти научные работы. Тысячи. Да? Ну, вообще, зная, как писать научные работы, мне было смешно, как, как можно тысячу их... Ну, то есть как? В принципе. Начиная с судебной медицины, действительно, сказал Дмитрий, очень правильно, начиная с судебной медицины, заканчивая там философией, трактатами mm -hmm. о природе человека и природе вообще всего там. Ага. Вот. То есть сталкивался с ним, сталкивался с ним на каких-то собраниях. То я... Який цвек. Хам. Хам. Простой хам. А я провести аналогию, це его повединка там уже на вченій раді, потом на судах, и то до цього. Яких можно порівняти? Да никак. Совершенно два разных человека. Напуганный. Напуганный с какой-то еще маленькой вот совсем долей уверенности в том, что овось прокатит, да, авось там. Все будет как он хочет. Угу. На КТК и такой вот самовлюбленный нарцисс, хам, который был до этого. То есть два разных человека. Абсолютно два разных человека. Вот, э, Андрей, какие смешные истории с <laughs> наших революционных путей, какие стека выражаете, что можно мы, мы пожидать такого? Одна из самых смешных историй, которую мы в последнее время опять-таки с Володей Матурным смеялись, это то, я не помню, как я попал в институт физиологии, как меня туда занесло. Мы с утра встречались с Вадимом Аристом, то есть уже говорили о том, что было несколько разных направлений этого движения, которые влеслись воедино. Мы с утра, еще не зная о том, что в институте физиологии будет такая вот проблема, ну, то есть такая встреча, встретились с Вадимом Арестовым, э, и что-то обсуждали по поводу нашего университета. И потом мне написал кто-то ВКонтакте, абсолютно неизвестный мне человек, неизвестный мне человек, что, э, что собирается в институте физиологии. Я подумал, ну, да ладно, он собирается, собирается, все равно ну, невозможно провести это. Изначально я думал так. Но когда вот попал каким-то образом в институт физиологии, я помню, забегает Володя Юричка, царство ему небесное, и кричит, идем захопливать ректора. Mm. Не, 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 давайте еще посидим, давайте, давайте что-нибудь подумаем. Не, идем захопливать ректора. Ок, идем захоп, захватывать ректора. Э, смешные ситуации какие в ректоратах, вот всех чай, гитаристов были, были всякие Очень такие... было смешно, когда приходили на второй этаж, который мы тогда занимали, да, приходили уважаемые очень люди, смотрели, ходили, там тот чайку выпил, кто там кофейку выпил, тот булочку скушал, сидит один из профессоров, так сидит, Ну а по призвищам, да что же Да нет, ну какая разница, да я просто, да. я, честно, я не помню кто, если я не ошибаюсь, это был кто, кто же это был? То ли Елена Александровна Шевченко, uh -huh, uh -huh. которая на тот момент не была, не была сотрудником уже университета, а сейчас является. То ли еще кто-то, кто-то из женщин, я сидит, жует эту булочку, запивает щеком, смотрит на нас говорит, неплохо вы тут, ребята, устроили. То есть, ну, действительно, у нас было все, у нас моментально откуда-то появилось, вот через час после захвата ректората, захвата, мы зашли по печаю как говорил Назар. Чайпите, все, чайпите, и mm. чайпите. У нас внезапно появилась еда. У нас, нам начали привозить какие-то начали привозить вещи, начали ставить столы с едой. Да. Все помогали. Все, кто мог помогал. Соседи, которые живут в соседних домах, кричали: тут молодцы, молодцы, приносили какие-то яблочки, банальные воду. То есть, да, ці, ну, я помню, банки с какими-то банки с консервами, це, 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 да. Как да, да, на Майдан, так, так. І, Как і, на Майдан, серьезно. А вот проводишь аналогии. Университет. І Майдан, університетська революція, і революція такие была с какие видминности, и какие схожести, что Ну, начну з того, що без однієї революції не було б другої. Ми б не виросли морально як нація, ми б не виросли морально як... Тобто, з дітей ми б не виросли в взрослих людей. Якщо можна так образно сказати. Це, во-первых. Во-вторых, аналогій, конечно же, много. Такой же тиран в стране. Да, который... Мини Янукович Да, и Мини Янукович Соответственно, да. у, нас, э, денег, и, соответственно у нас Такой же Дерибан денег И соответственно Дерибан у нас Такое же в принципе, ну не буду судить Отношения Януковича к людям да, mm -hmm. Но так, деспотическое и хамское Отношение к людям, причем всех статей Всех мастей э, То есть аналогий в принципе страной очень много Очень много Но главная разница в том, что к сожалению У нас в стране действительно идет война Наша война в принципе если не завершена, то подходит к своему, ну, можно так выразиться, наверное, Одна, один этап этой войны подошел к логическому завершению. Да? Легитимный, экс-легитимный, ректор mm. наш уже на скамье подсудимых. Ты же был на нас, Да, Придел, я был на последнем да, суде. Что ты, как просто... он Ну, визуально, что про него можешь сказать? Визуально? Как он Визуально постарел, он, он, жутко постарел, он жутко как-то приуныл если можно так выразиться, да, он действительно приуныл, потому что человек за то время, пока находился в зале суда, да, не сказал ни одного слова, в принципе, да, просто сидел спокойно, уперевшись в одну точку. Ну, я представляю, в принципе, его психологическое состояние, да, да, чего он приуныл, собственно говоря, и не берусь судить за это состояние, но сам факт, то, что человека поменял арест. Я уверен, что он не надеялся до последнего, что так произойдет. Вот, Андрей... Ну, всім відомо, хто студентам університету, що ти у нас є одним з найактивніших таких е, інтернет-дописувачів. Да. Ну, я думаю, що в тебе все таки все-таки може простежитися якесь бачення на те, як змінювалася студентська думка з активною, пасивною в соцмережах і взагалі стала. Бо дуже багато студентів вони займали позицію ну, дописувача. Що ти можеш сказати за цей рік? Як вектори вона міняла, куди вона направлялася? З власних таких, і що з нею зараз? Чому зараз є всякі такі дуже цікаві висловлювання, зустрічаються на інтернет-сторінках дуже часто від першого курсу, який не знає, да, що взагалі? Так, Меня завжди дуже жутко радувало радувала вот, э, радувало ті висловлювання, як ти кажеш, з першого курсу, котрі не стикалися з вольмашинованими. которые не сталкивались с его, в принципе, э, деспотизма и идиотизмом, да, в общем. Меня это достаточно удивляет. Они пришли уже под главенствованием Екатерины Николаевны Амосовой, и, в принципе, не с чем сравнивать. Мне, говорят, на тот например, студенту старшего курса, есть чем, было с чем сравнивать, mm -hmm. да, и что есть. Вектор меняется постоянно. Постоянно что-то происходит, да, постоянно что-то коломутит воду, кто-то коломутит воду, да. Сейчас, понятное дело, накануне годовщины революции очень сильно активизировались. Не, это, да и да, но не скажу, что такая вот прямо жесткая позиция к тому, что, к тому, что есть, но сам факт. М -м настроение абсолютно разное. Начина есть люди, с которыми можно поговорить адекватно, обсудить и объяснить. Mm -hmm. да. Есть люди, которым объяснять не имеет никакого смысла. В большинстве случаев, если так вот визуализировать да на слова то в позиция выжидающих выжидающих mm -hmm. просто э, единственная проблема в том что наверняка многие не понимают тех процессов и не знают знаете процессов которые происходят сейчас это наверное главная проблема хотя в то же время при скринка это не было чтобы ректор собр сделал собрание ежеквартально да, со студентами э, чтобы можно было спокойно зайти банально на этот второй этаж и поговорить, чтобы, да, и поговорить. Но такого не было. Вот. И администрация не была такой открытой при как она является сейчас. Все равно люди недопонимают тех процессов, которые происходят в университете на данный момент. И я считаю, это главная проблема вот, тем, той стеной между администрацией и, и в общем-то, студентами.